Gospod va ime Isusa. Me priznate neste bia Silonia. I me privesujem to je pomazanie na ušenie. Na to, żeby mogli przyjąć te słowa, które ty nam możesz сказать сегодня. Аминь. Откройте, пожалуйста, вашу Библию, второе послание Тимофею. Второе послание Тимофею. Второе послание Тимофея, первая глава, я считаю с 8 стиха по 12. Второе Тимофея, первая глава, 8 стиха по 12. Итак, не стыдись. Это апостол Павел пишет своему ученику и пастору церкви Тимофею. И он пишет ему те слова, которые я верю, что будет полезно каждому из нас сегодня. Это слово, я хочу, чтобы каждый из нас принял его как себе лично. Слово от отца церкви Павла. Слово от тех людей, которые передали нам эту веру, которые мы имеем. Слово от тех людей, которые верили в Бога. И не просто верили в словах, но от тех, которые отдали свою жизнь за эту драгоценную веру, которую мы имеем. Это слова так важно и актуально для нас сегодня. И если у нас будет это слова, то мы сможем быть уверены, если мы будем соблюдать эти слова, если мы будем делать так, как Бог просит нас, так, как апостол Павел пишет Тимофею, то мы с вами сможем быть уверены, что когда день тот придет, когда мы пристанемся перед судилищем Божьим, как там, естественно, будет Павел и другие ученики, и другие апостоли, чтобы мы могли видеть и быть уверены, что я смогу увидеть этого автора, Павел, который писал это письмо. Если мы сохраним то, что он писал, если мы будем послушны этим словам, то мы сможем иметь это упование, что я однажды увижу лицо к лицу своего Господа и Спасителя. Итак, что же он пишет молодому верующему и христианину? 8 стиха. Итак, не стыдись свидетельства Господа нашего Иисуса Христа. Не стыди свидетельства Иисуса. Не имея устника его, также не стыдись. Но страдай с благовестием Христовым, силою Бога. 9 стих. Спасшего, силою Бога, спасшего нас и призвавшего званием святым, не по делам нашим, но по своему изволению и благодати, дано нам во Христе Иисусе прежде вековых времен, открывшемуся же ныне явлением Спасителя нашего Иисуса Христа, разрушившего смерть и явшего жизнь и нетление через благовестие. 11 стих. Для которого я поставлен проповедником и апостолом и учителем язычников. По этой причине я и страдаю так, и не стыжусь. Ибо я знаю, кого уверовал, и уверен, что он силен сохранит залог мой на тот день. Я проповедую сегодня на тему «Я знаю, кого уверовал». Если человек не знает, кого уверовал, он не сможет принять то, что Павел здесь пишет Тимофею. Павел пишет Тимофею: «Я сейчас не стыжусь Евангелия Христова. Я не стыжусь благовестия,
No ja представляю себя всем людям и повсюду я терплю страдания, терплю голод, терплю лишением по одной причине. Потому что я знаю, кого уверовал. Человек, который знает, кого он уверовал. Если мы будем знать Иисуса должным образом, если мы будем понять и знать, что Он совершил для нас, если вы будете знать Иисуса таким образом, который вы должны Его знать, то вы будете знать также, что никакая жертва, никакое мучение или страдание не может быть слишком много для того, чтобы проповедовать и распространять благовестие Евангелия. Давайте начнем 9 стиха. 9 стих. Спасшего нас, Иисус, спасшего нас и призвавшего званием святым, не по делам нашим, но по своему изволению и благодати. Заметьте себе то, что Павел говорит, что Иисус спас нас и призвал нас званием каким-то. Бог дал тебе, верующему человеку, одно звание. Бог тебя называет святым. И тут же он дополняет, что Бог тебя называет святым не по своим делам. Я теперь святой перед Богом. Кто-нибудь из вас знаете, кого люди в миру называют святые? Вы знаете святые? Которые мужчины, которые мумии там лежат в лавре. Знаете такие, да? Святые, святой Сергий, допустим, святой, кто еще у вас там святой? Николай, святой Владимир и так далее. Да, их много. Вот. Вы знаете такие святых людей, так? Алло, слышите сюда внимательно. Вы знаете, что не просто так их называют святыми, правда? Что для того, чтобы кого-то даже православной церкви назвать святым, значит, у него есть какая-то особая заслуга, правда? Значит, он какой-то подвиг точно совершил. А тут Бог говорит, и тебя Он называет святым. Бог призвал нас званием. У тебя и у меня, как верующих, есть звание. И какое это звание, догадайтесь? Святый. Бог тебя, меня, не то что человек. Если речь идет о святой Антон и Владимир и Сергий, там этот человек их называет святой. Но тут, в этом случае, не человек тебя и меня называет святыми. Но Бог сам говорит, ты свят. Как это я свят? Потому что ты сам даже это не поймешь. Поэтому он говорит, не по нашим делам добавляется. В этом 9 стихе написано, не по нашим делам, правда? Потому что по нашим делам, вы знаете, мы заслужили не звание святым. Если по нашим делам, даже самый святой из вас заслужили, знаете кого? Звание грешника. И я тоже, в том числе. Вы радовались, а? Это естественно. Теперь, если мы с вами по нашим делам чисто заслужили только грех, и звание не святых, а звание грешника, то тогда что нас ждет? Если бы не Иисус. Римлянам 6:23 откройте. Вы знаете, но откройте. Римлянам 6 глава, 23 стих. Римлянам 6:23. Ибо мы уже с вами договорились, и мы согласны с этим, что по нашим делам мы заслужили только грех и быть грешником.
Tak? Tebe послушайте, участь грешника. Ибо возмездие за грех. Что? А? Если ты заслужил по своим делам грех, значит, следовательно, ты заслужишь его? Ты можешь протестовать, если ты хочешь. Но это ты заработал такой суд, суждение. Каждый человек, какой бы он ни был святой, какой бы он ни был хорошим, даже мама Мария, или как ее зовут, которая раздает в Индии пищи. Не, мама какая-то, Тереза или как ее. Да. Даже мама Тереза, если по ее делам, заслуживает только вот одно — смерть. Серьезно. И не то еле-еле смерть, на которой все обречены. Я имею в виду настоящий смерть. Смерть, которая будет вечно и вечно. В аду имеется в виду. Вечные муки. В аду. По нашим делам мы заслужили только смерть. За грех, который мы совершаем. Кто-нибудь из вас знает, что он когда-то совершил грех? Теперь слушайте. За грех, каждый грех, который у вас есть, за грех возмездие, за каждого греха есть смерть. Ты должен умереть. Есть наказание за грех. Поэтому это очень сложный процесс. Процесс нашего искупления с вами. Очень сложный. То, что Иисус сделал, это не просто так. Потому что я хочу, чтобы как верующий в этой церкви, чтобы каждый человек знал, чтобы через чего бы он не прошел, чтобы он не переживал, какое бы страдание мужчине бы ему не пришлось пройти из-за Иисуса, из-за веры в Иисуса, что это стоит. Ты должен знать, ты должен иметь говорить как Павел, что благодаря из-за благовестия я знаю, кого я верю, поэтому я страдаю сегодня. Я страдаю, потому что я знаю, кого я верю. Если страдание придет в твою жизнь, чтобы не начать жаловаться и плакать. Если страдание придет, потому что ты веришь в Иисуса Христа, ты должен сказать, я благодарю тебя, Господь, что я страдаю за тебя, ибо я знаю, за что я страдаю, я знаю, в кого я уверовал. Есть некоторые верующие, они верующие мороженого типа. Когда солнце приходит, разлагается. Только в холодильнике такие выдержат, выживут. 5 минут на улице уже текается все. Многие верующие, что я имею в виду этим, вы привыкли только к сладким вещам, сладким пищей. Когда не все идет гладко, разлагается все. Потому что такие верующие не знают, кого они уверовали. Если вы будете знать, кого вы уверовали, вы будете знать, что все страдания, самые тяжкие даже страдания в этом мире, это ерунда, сравнение с тем, что Иисус понес от тебя. Вы знаете, за свои дела, все твои дела здесь на земле, ты заслужил только смерть. Это есть наказание за каждый грех, который ты умер. Смерть и смерть и смерть, который ты совершил. Смерть и смерть и смерть и смерть над смертью. Сколько раз прожила. Поэтому человек, который идет в ад, идет туда на вечность. Без конца будет мучиться. Некоторые из вас, вы думаете, что вы страдаете сейчас. Правда? Вы думаете, я уже ваду здесь на земле. Потерпи чуть-чуть, без Иисуса. Ты попадешь в настоящий ад, ты поймешь, что здесь то, что у тебя было, это не ад, это рай. Сразу дойдет.
Но поймите, вместо того ада, который мы заслужили с вами, посмотрим, что Иисус делал. Исайя 53. Исайя 53. Исайя 53 глава. 5 стих. То есть, вы зарабатывали смерть. Маленький, большой. Но давайте посмотрим, что Иисус делал. Вместо того, чтобы дал нам то, что мы заслужили, давайте посмотрим. 5 стих. Исайя 53 глава. Но Он, Иисус, вместо суд, вместо наказания, которое мы должны были нести, но Он, Иисус, изъявлен был за грехи наши. Представляешь, что ты только что вчера грешил? И за этот твой грех, чтобы ты мог быть прощен, чтобы ты не пошел на смерть вечную. Иисус. За это Он был изъявлен. Если бы это был я или вы бы обиделись на этого человека. Ты еще грешишь, я тебе дам сейчас. За каждый твой грех. Библия говорит, Он изъявлен был за грехи мои. Невиновный человек, праведный человек был изъявлен за мои грехи. Если вы это знаете, вы будете убежать от греха. Потому что если вы еще грешите, вы продолжаете изъявлять его. Был изъявлен за грехи наши. И дальше. Мучим за беззаконие наши. Ты что-то когда-то делал против закона? Иисус был мучим за твое беззаконие. Что такое мучение? Что такое мучим здесь? Это слово мука. Так? Муки. Страдание. Мука. Это больше, чем страдание. Это то страдание, которое находится как раз в аду. Вот. То страдание, которое должны были бы мы нести, нашим пребыванием в аду, Иисус был мучим. Он пострадал такое же страдание, которое уподобляется страданию только адским. Почему Он так жестоко мучился? Почему ему надо было пробовать ад? Потому что ты когда-то грешил и совершил беззаконие. Поэтому если ты это знаешь, что кто-то уже за тебя так мучился, так страдал, изъявлен только так сильно, то человек, который находится в своем уме, после этого никогда не отойдет даже на секунду от Бога. Если ты знаешь, что ты уже познал эту истину, есть миллиарды даже на улице, которые не знают даже то, что ты знаешь, что это уже сделано для них. Но ты это знаешь и еще позволяешь себе играть миром, отойти от Бога на секунду. Такие люди обречены на ад, и они пойдут туда. Если после того, как ты уже избавлен был другим человеком, он понес то мужчина, который ты должен нести, и ты опять пошел туда, чтобы продолжать такую жизнь. Тогда его жертву за тебя уже не действует. Тогда ты уже... ты знаешь, что ты говоришь Богу таким образом? Ты говоришь ему, Иисус, не важно, что ты это уже нес, мне твои жертвы не нужны, я сам собираюсь туда пойти и понести свое страдание за себя, свое наказание за себя, свое мучение за себя. Это то, что говорит человек, который отходит в мир.
Isusu. On plevais na Isusa. Oh, Boże spasty. Pamiluj, żeby nam nie było takie uszczęść. Поэтому тебя следует. Даже если они хотят выбить все твои зубы, чтобы вернуть мне, чтобы отойти от Иисуса, тебе надо было сказать добровольно, выбейте. Но я знаю, что это ничего, что мукою, которую я бы получил, если бы Иисус не страдал за меня. Дорогие, не важно, какой тяжкий, какие страдания, какие условия и обстоятельства окружают тебя сегодня. Благодари Бога, что ты заслужил еще больше. Но Иисус за свой счет понес эти страдания, которые ты должен донести на себе. Чтобы у тебя не было сейчас эта ерунда. Сравнение тем мужчиной, который ты заслужил по твоим делам. Поэтому ты должен зубами хватать за Иисуса. Что ни за что, ничто и ничто меня не отдвинет на 1 секунду от него. Это должно быть твои отношения. Павел говорит, поэтому он говорит, Тимофей, не стыдись, ты не имеешь права стесняться, что ты верующий. Не стыдись меня, не стыдись благовестия или меня узника его. Я узник, меня задержали. Я сейчас нахожусь в тюрьме, потому что я проповедую это Евангелие. Но я не стыжусь, но я даже лучше буду страдать, потому что я знаю, что Иисус понес за меня. Катабору куси, катабору коси, каботонто, полака сонтоя. Что угодно я буду терпеть. Через чего угодно я буду проходить. О, потому что я знаю, что я заработал больше. Я заработал больше своими делами. Своими поступками я заработал больше. И это ничего. Сравнение с тем, от чего Иисус меня избавил. Изъявлен за ваши грехи. Мучим за ваши беззакония. Наказание мира вашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Наказание? Как вы думаете, что действительно должно быть наказание за каждое преступление? Иди в 8 Библии. Должно быть наказание за каждое преступление? Наказание должно быть за каждое преступление? Если вы не отвечаете, вы не думаете, что она нужна, тогда зачем мы заключаем людей в тюрьму? Зачем тогда мы имеем суд? Зачем мы судим людей? Зачем тогда мы казним людей? Зачем мы заключаем их в место заключения? Потому что это было бы, мы бы жили только в хаосе. Если бы не было наказание за беззаконие, за грех. Вот то наказание, которое ты должен иметь от Бога, он взял на себя. Если человек взял наказание, которое я заслужил по праву, на себя, то для меня это уже не проблема. Делать то, что угодно ему. Когда я в свободе. Второе послание Тимофею. 1 глава, которую мы читали только что. 10 стих.
Понимаете, почему тогда Павел говорит, что даже если я сейчас мучусь, если я даже сейчас страдаю, я в тюрьме, в физическом тюрьме, то это же не ад. Если сейчас меня наказывал временно, это же сколько я буду сидеть в тюрьме? Ну, всю жизнь, 50 лет, ну, 70. Но это же не вечно, а? Разница есть? Аллилуйя. Я не знаю у вас, но для меня огромная. Вечность от 100 лет есть разница. В аду-то будет не 10 лет, не 100 лет. А даже вечность, это инфинитив, или как это называется? Бесконечность. А? Бесконечность. Вы даже вы себе не представляете себе, что это значит. Бесконечно, не представляете. Кто-то думает, что это мир долго существует. Что, миллионы лет. А это еще начало сравнения с вечностью. 10 стих. Открывшийся железным явлением Спасителя нашего Иисуса Христа, разрушившего смерть и явившего жизнь и нетление через благовестие. Я хочу, чтобы мы остановили на этот стих. Теперь мы уже сказали с вами, согласно Римлянам, 6 глава, 23 стих, что возмездие за каждый твой грех есть что? Для того, чтобы Иисус понести твое наказание. Даже, вы понимаете, недостаточно то, что его казнили. Недостаточно то, что его распяли и гвоздили. То, что его изъявили, и то, что он был мужчиной. Это недостаточно. Потому что если бы это было только там, так? Если бы он просто это делал, то он бы был изъявлен, он бы понести грехи только тех людей, которые жили в то время, которое он жил. Или же только это было бы просто понести грехи наши до смерти. А после смерти мы не продолжали там. Грешат? Но мужчин и нести наказание. Поэтому для того, чтобы наше искупление с вами, наше освобождение от этого наказания было полностью и конечно, и раз возмездие за грех есть смерть, то ему необходимо было, Иисусу необходимо было не только нести это грехи, не только быть мужчиной, но ему необходимо вообще разрушить свое само понятие смерти. Потому что возмездие за грех это же смерть, правда? Теперь, чтобы мы страдали, чтобы мы получили это возмездие, ему необходимо справиться полностью со смертью. Вы поняли? Ему необходимо победить смерть. Ему необходимо было уничтожать смерть, чтобы смерть не могла иметь владение и господство над тобою даже потом. Поэтому он говорит в 10 стихе, что открывшийся ныне явлением Спасителя нашего Иисуса Христа, разрушившего чего? Вы смотрите, какое слово там использовано? Разрушившего. Разрушить? Что это за слово? Разрушить. Это значит уничтожать так, чтобы даже останки не было. Вот что это значит разрушить. Уничтожить. Сделать бездейственным. Люди, которые приняли Иисуса, и людей, за которых Иисус понес наказание, поймите, для них теперь
Смерть уже полностью обезоружен. Сила смерти, боли от смерти, жалость смерти уже сейчас не имеет действия или влияния над тем человеком, который живет во Христе Иисуса сейчас. Потому что Христос Иисус за него разрушил смерть. Вы понимаете, о чем я говорю? Смерть понятие сильнее гораздо, чем то, что человек умирает здесь на земле. То, что человек умирает здесь, это еще не смерть, это плод, это отделение. Происходит, когда человек умирает здесь. Человек продолжает жить все равно. Это всего лишь отделение между плоской, но плотью и духа. То есть отделение идет, чтобы дух, то есть твоя настоящая жизнь, могла приобрести более другой плод, другое тело, которое уже не уничтожается, которое уже не умирает. Вот это всего лишь процесс отделения происходит. Поэтому это еще не смерть. А смерть по-настоящему, то есть идет, это то, что старая смерть, это уже в аду. Когда человек отключен от жизни Божьей, он живет, но он уже живет не так спокойно. Он живет в мучении и муки. Вот та же смерть, настоящая смерть, уже для человека, который имеет свою жизнь во Христе Иисусе, который ходит с ним, и послужил его воле здесь на земле, вот это смерть, да? Настоящая смерть, которая будет во веки веков, уже не имеет над ним силу. Если кто-то спит рядом с вами, разбудите его, что ему надо это слышать, скажи, тебе надо это слышать. Потому что я не хочу, чтобы никто из присутствующих в этом зале сегодня, чтобы кто-то попал в ад. Я не хочу. Даже если ты атеист или скептик сегодня, ты должен слышать внимательно. Чтобы когда ты уже туда попадешь, чтобы ты сам понял, что ты сам принял это решение. Я не хочу, чтобы те люди, которые знают истину сегодня, чтобы ни один из вас не отошел от этой истины. Я хочу, чтобы вы слышали, чтобы это дошло до вас, как я молюсь. Чтобы Дух Святой мог открыть ваши духовные глаза, чтобы вы могли видеть то, что я вижу. Чтобы вы могли слышать то, что я слышу. Чтобы вы могли слышать то, что Павел сейчас говорит Тимофею. Чтобы вынести любое страдание. Вытерпи любые условия здесь на земле. Вытерпи любые обстоятельства. Только ты не должен отойти от Иисуса. Знай, кого ты веришь. Знай, кого ты веришь. Знай, кого ты веришь. Скажи дьяволу, знай, что угодно, но от Иисуса ты меня не собьешь. Потому что я знаю, кого я верю. Я знаю, кого я верю. Я знаю, что Он совершит для меня. Ибо я знаю, кого я верю. Знаешь ли ты достаточно, кого ты веришь сегодня? Знаешь ли ты в полном смысле значимости, что многогранно того, что Иисус совершит за тебя? Знаешь ли ты, представляешь ли ты, какую цену Иисус заплатил, чтобы ты мог сидеть здесь спокойно сейчас? Изъявлен Божьим, и еще он пошел дальше. Евреям. 2 глава. Евреям 2 глава. Евреям 2 глава. 14 стих. 14 стих. Я сказал, возмездие за грех это что? Чтобы полностью освободить вас от этого наказания за грех, ему необходимо было разрушить саму смерть. Это значит, цену, которую он заплатит, еще выше, чем то, что вы думали, чем то, что он был изъявлен, чем то, что он был мощным. Он пошел еще дальше, дорогие мои, чем крест. После креста он пошел еще куда-то.
14 стих. А как дети причастны плоти и крови, то и Он, Иисус, также воспринял, то Он, Иисус, воспринял оние, дабы, чтобы Он воспринял это наказание, это мучение, это крест. Он воспринял, чтобы дабы смертью лишить силы имеющего державу смерти, то есть дьявол. Возьмение за греха на смерть, так? То править смерти, то имеет державу. Дьявол. Библия говорит, для того, чтобы лишить эту силу от дьявола, он смертью смерть поправил. Смертью смерть поправил. Он поправил смерть полностью. Поэтому на третий день, да, он пошел в ад. Где вы думаете, что он был 3 дней? Почему он воскрес только на третий день? Он пошел туда, чтобы сражаться с тем, который имеет державу смерти, с дьяволом. Он один пошел в ад, чтобы сражаться с дьяволом и со всеми бесами, которые есть на свете. Чтобы одержать ту победу, которую ты теперь спокойно имеешь. Вы не представляете, через чего прошел Иисус. Вы не представляете, что понес Иисус, чтобы ты мог иметь эту жизнь. Дорожись ей. Дорожись ей. Дорожись жизнью, которую ты имеешь. Да, смертью он попал в смерть. Но после того, как он уничтожал смерть, он принес тебе жизнь. 10 стих, который мы читали там в Тимофею 1 глава, говорит, что уничтожавший смерть, разрушивший смерть, явивший жизнь. Он, то есть, уничтожил смерть и явил нам жизнь. То образом, он явил жизнь, как он принес нам эту жизнь. После того, как он был в аду, давайте посмотрим, что он исчезал. Он воскрес из мертвых. 1 Коринфянам, 15 глава. 1 Коринфянам 15. 1 Коринфянам 15. Я буду читать 19 стиха по 22. 19 стиха по 22 стих. Если у вас есть Библия, откройте, посмотрите. Если мы в этой жизни только надеемся на Христа, если бы Иисус Христос только был изъявлен за нас и мучим за наши грехи, если бы все то, что Он делает для нас, только здесь закончивается в миру здесь. Слушайте, пожалуйста. Те люди из вас, которые жалуются, когда что-то не идет хорошо у вас. Те из вас, которые жалуются, когда бизнес не идет хорошо. Те, кто из вас жалуются, когда что-то здоровье не то. Те из вас, которые жалуются, когда что-то в семье не то. Слушайте то, что Павел говорит таким. Если бы мы в этой жизни только надеемся на Христа, то есть, если бы мы надеемся на Христа только за то, что Он может нам дать здесь, на земле, если бы мы так жили бы, если бы нету ничего после жизни, если бы нету боли, ценные вещи после жизни, если бы все то, что Бог дает, это только зарплату хорошую и здоровье, как бык, а потом умереть, а потом нет больше надежды после смерти. Что он говорит? То мы
Neshasne siachlude. Poia. Amen. Jestem wysiejiwo błogosławienie. Zakończył się tylko здесь, na земле. То мы с вами, несмотря даже на все благословения здесь на земле, которые мы получаем, несмотря на то, что здесь на земле мы здоровые, несмотря на то, что здесь на земле мы имеем лучше жизнь, чем неверующие, несмотря на то, что здесь на земле мы имеем покой в семьях, несмотря на то, что здесь на земле у нас наша жизнь несравненно лучше, чем у неверующих. Несмотря на все то, что мы получаем от Иисуса здесь на земле, если бы только это есть все благословение, которое мы получаем, если ничего не будет после этого, то мы даже несчастнее, чем даже остальные. Тогда бедно нам, тогда горе нам, что мы только ради этого уверовали в Иисуса Христа. Но есть многие люди сегодня, которые уверовали не то, что в Иисуса Христа, во что угодно, только чтобы это иметь здесь на земле что-то. Знаете, есть много людей, которые уверуют во что угодно, только чтобы им жилось здесь хорошо. Но поймите, послушайте, мы живем здесь хорошо, вместе с Христом Иисусом, и все равно, если бы это было все то, что мы имеем, горе нам. Поэтому, если кто-нибудь, кто бы он не был, буддист, магомедист, исламист, или как его, не важно, кто он. Но если его Бог ему дает что-то здесь на земле, или материалист, который поклоняется деньгам, или КГБист, или мамонист, кто бы он ни был, и если его Бог, материализм, или капитализм, или социализм, ему дает что-то здесь на земле, и он хорошо живет, и он говорит, что я не жалуюсь на жизнь, то он несчастный всех людей. Если надежда человека закончивается здесь на земле, если после этой земли у него нет слова, если после этой у него уже нет регламента, то он конченый человек. Поэтому беспокойся, защищай свою веру. Не только за то, чтобы у тебя продолжалось здесь быть хорошее здоровье. Не только за то, чтобы у тебя была здесь продолжалась быть хорошая зарплата. Но за то, что что-то величие тебя ждет там, когда ты восторжествовавшись над смертью, ты получишь жизнь, которая выше, чем все жизни. Кто из вас согласится, что здесь на земле нам неплохо живется в сравнении с другими христианами? Любой стране. Ты можешь жить в Америке, и я тебе скажу, что самый бедный член этой церкви лучше живет, чем самого богатого неверующего в Америке. Потому что во Христе Иисусе Бог исполняет наши нужды. Но если бы это была вся наша надежда здесь на земле, то мы несчастнее остальных людей. Любой человек, чтобы у него не было здесь на земле, если после смерти у него уже нету, он нету, если у него даже нету, не то, что будет, у него даже нету представления, он думает, что уже все. Это человек как подобно, как пепел, который, он не ценится, ничего не стоит. Дорогие мои, мы благодарны Богу, что Иисус разрушил смерть, победил смерть за нас, чтобы мы могли иметь жизнь сейчас, настоящей жизни и будущее. Давайте будем читать дальше. То мы несчастные всех людей. 20 стих. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших.
I se который когда-то умерли. Первый человек, который воскресся из мертвых, это кто? Почему? Чтобы доказать всем, которые уверены в него, будущее, что возможно воскресить из мертвых, таким образом доказать, что смерть побеждена в твоей жизни, не имеет уже власти над тобой. Но там не написано, что он первенец из воскресший из мертвых, и он последний. Он не последний, потому что ты и я, благодаря его воскресению, мы воскреснем так же, как Иисус Христос воскрес из мертвых. 21 стих. Ибо, как смерть через человека, так через человека и воскресение мертвых. Смерть пришла через человека Адама. Так и через человеческого рода Иисуса. Воскресение из мертвых. Победа над смертью. Как в Адаме все умирают, так во Христе все оживут. Во Христе Иисусе мы с вами оживем. Аминь. И поэтому Павел говорит, я знаю, кого я уверовал. Я знаю, что двигает меня. Павел был фарисеем. А вы знаете, что такое фарисей в то время? Фарисей это как законодатель, это как человек из правящего рода. Дворяне у вас здесь были в России раньше. Дворяне. Это хорошие люди, жили хорошо образованные. Но еще фарисеи имели большее положение, потому что они участвовали в издании закона. То есть как парламентарий. Он был, можно сказать, законником, он был юристом, он был доктором юридистики в свое время. Юридических наук, как мы бы назвали сейчас. Он был доктором юридических наук. И он теперь проповедует Евангелие. И он проповедует Евангелие, которое вовсе не популярно у людей того времени. Сейчас это модно сказать, что я христианин. Я верующий. Все уже верующие теперь. Спит проституткой, он верующий. Грабит банк и грабит завод, он верующий. Я православный, я имею это самое, я крест имею. Ну что ты крест имеешь? Павел имел положение в обществе. Некоторые сейчас бросают Бога, и они ищут положение. Но Павел не был такой. Он бросил положение, чтобы искать Бога. Ты должен быть такой. Я не говорю, что иди увольняйся с работы. Я просто говорю о том, что ты должен знать, что ценить больше. Аминь. Павел оставил свою работу, оставил свое положение, был доктором юридических наук. И он говорит, теперь своим знанием я буду только использовать для одной цели, чтобы рассказать людям, чтобы распространять Евангелие Иисуса Христа. Вы знаете, почему это надо? Почему он оставил все? Тот же самый 10 стих, 2 Тимофей, 1 глава скажет вам. Давайте посмотрим внимательно. 10 стих, 2 Тимофей, 1 глава, 2 послание Тимофея, который мы читали. 1 глава, 10 стих, последний кусочку там, последняя там фраза говорит. И явившего жизнь и нетление через благовестие. Вы здесь? Слушайте внимательно. Все то, что Иисус Христос совершил на крест, и после креста, то, что Он разрушил смерть, так? Которая должна была вообще-то наше наказание, наша награда, наше возмездие за наши грехи.
что он нарушил эту смерть, как это может быть твоим? Все то, что Иисус совершил. Каким образом я, человек, живущий теперь 2000 лет после смерти Иисуса Христа? Но каким же образом я могу получить то, что Иисус Христос делал 2000 лет тому назад? Каким образом люди, которые будут жить 100 лет спустя, каким образом то, что Иисус совершил, сможет стать ихним? Точно таким же образом, как оно есть мое сегодня. Хороший вопрос. Библия говорит, это все является через благовестие. И Павел говорит us now, что если не будет проповедником, если никто не будет благовествовать это Евангелие, что все его современники, что все люди, которые жили тогда, они не будут знать, что они могут быть освобождены от смерти. Они не будут знать, что кто-то уже за них, ради них, уже смертью своей личной поправил смерть всего человека. Что если не будет благовестия, если не будет благовествования, что люди будут продолжать толпами идти в ад. Поэтому Павел говорит, что мне все равно ради людей. Я брошу свое положение в обществе. Ради людей я положу свой диплом на полку. Ради людей я пойду, я брошу все, чтобы просто рассказать людям, что есть благая весть, что тебе не придется, тебе не надо нести наказание за твой грех. Тебе не надо сейчас получить возмездие, которое ты заслужил за свой грех. Смерть, тебе надо умереть. Не надо умереть. Поэтому он бросит все. И когда люди спрашивают его, и когда он пишет Тимофею, он говорит, знаешь почему? Его арестовали, заключили в тюрьму, 20 лишним лет он был в тюрьме. Даже это письмо, которое мы читаем с вами, оно было написано, когда он был в тюрьме. Шакампо. Будучи 20 лишним лет в тюрьме, он все еще пишет. Вы знаете, я знал, что я делаю. Ту тюрьму сейчас, которую я служу, это ничего сравнение с тем, от чего Иисус меня освободил. Это наказание, которое у меня сейчас есть, это ничего сравнение с тем наказанием, которое я должен бы сам понести, от которого я сам заработал своими действиями и делами, и который понес за меня Иисус. Поэтому за него теперь сидит 20 лет в тюрьме, это ерунда. Потому что там, я бы там посидел в аду всю жизнь. Вам не то, что всю жизнь, не бывает такое понятие, а вечно. Навсегда. Поэтому, откройте, пожалуйста, 11 стих. Не отойдите от этого Тимофея, потому что оттуда же мы берем наш тест, поэтому нельзя закрыть. О, слава Богу. Поэтому он и говорит, 11 стих, для которого благовестие, он говорит, что все это является благовестием, так? Для которого я, вот для этого-то, для этой же цели, для вот это благовестие, для этого я поставлен проповедником. И видите, тут он не говорит, что я себя поставил проповедником. А он говорит, что я поставлен. У него было желание, и Бог его поставил. Я поставлен проповедником и апостолом, и учителем язычников. Видите, Римлянам 10 глава, 13 стих, говорит, как они будут слышать, если не будет проповедующего. Как люди будут слышать, что смерть разрушена? Как люди будут слышать, что они не должны страдать за свои грехи? Как люди будут слышать, как они будут слышать, что за их грехи заплатил кто-то? Как они будут слышать, что они могут иметь жизнь вечную, если не будет проповедующего? Аминь? Поэтому проповедники это не самозванцы.
To ne buzdez. Popavedniki etani bez na botni, katoli ni magliza, katoli izklušili, a iz instituta izani uspevaju mostne akademiševske. Этот брат, который поет здесь, брат Давид, знаете, он врач, он закончил институт, и у него диплом в руках. Поющие у них есть, они не остались, они не отбросены общества. А ваш покойный слуг, он имел красный диплом с университета. Но лучше, за что ты можешь служить, лучше за то, что ты можешь, что ты можешь делать за свои знания, образование и так далее, и всего угодно, то, что у тебя есть и чего у тебя нет. Это служить с целью того, чтобы освобождать людей от грядущей смерти. Поэтому я сижу в тюрьме 20 лет, я не жалуюсь. Поэтому я страдаю, и я не жалуюсь, я не ропщу. Ибо я знаю, кого я уверовал. А в кого же? А в того, кто попрал смерть за меня, своей смерти. А за кого-то, кого же ты уверен? А в кого? Который изъявлен был за мои грехи, не за его, не за свои собственные, а за мои. Кого-то я уверовал, а я в того, кто мучен за мои беззакония, то мужчина, который я должен был понести в аду, а он поднес за меня. Вот кого я уверовал. Теперь что еще? Ну что еще стоишь? За это стоит. Потерпи все угодно, но только чтобы меня не терять уже теперь. Когда я уже это имею, его не терять. Поэтому я уже готов теперь через все пройти. Вот что Павел говорит тут. Поэтому он говорит, 12 стих. По этой причине, видите, по причине всего того, что я вам уже рассказывал сегодня. По этой причине я и страдаю так, но не стыжусь. И страдаю так, но не стыжусь. По этой причине и ты тоже. Слава Богу, что мы живем в другое время. Теперь легко. Теперь не надо страдать, чтобы быть верующим. А то времена христианство, иудаизм считалось как секта. Они их мучили. Римляне тоже их мучили. Каждый должен тогда был страдать. А теперь даже престижно быть христианином. Сейчас. Понятно. Но если придет такое время, слышите? Дьявол не предсказал. Так же, как Бог не приказал. Если придет вдруг, что тебе надо что-то перенести. И многие из вас даже вы переносите что-то с вашими друзьями, которые вас не понимают. Они от того, чтобы вы продолжали с ними колоться, понимаете, или что-то другое делать. Вот вы несете, вы думаете, что это страдание, это ерунда. Вы за это не сидели в тюрьму 20 лет. Или от родителей, или от какие-то люди. А Павел сидит уже, нисколько лет в тюрьме, и оттуда пишет. По этой причине, того, что Иисус совершил для меня. Я и страдаю, я горжусь, я страдаю. Потому что если я буду страдать сейчас, то зато я успокоен, что я имею жизнь Христову. А если я имею его жизнь, я имею его воскресение. Победа на смерти. Вот.
И не стижусь. Не которые ми вас вам тяжело даже метро евангелизировать, что вы верующие. Ни покушения нет на вас, ни страдания не идет. Вас не сажают за то, что вы говорите об Иисусе, а все равно вы стыдитесь. Тогда что будет, если будет страдание идти с этим? Дорогие мои, Иисус сказал что-то. Если кто постыдится меня, или как это? Именем моим, если кто постыдится, что он христианин, что он верующий в меня здесь на земле, того я постыжусь перед судилищем Отца моего Небесного. Не стоит стесняться, что ты христианин. Не стоит стесняться и проповедовать, потому что жизнь Иисуса проявляется через только чего? Только через чего? Благовестие. Чего-то стыдится, когда ты спасаешь людей. Чего стыдится, так, когда ты избавляешь людей от болезни, от немощи, от беззакония, от грехов. Чего-то ты стыдится, когда человек избавляется от смерти вечной. Чего тут стыдиться? Гордиться надо, а не стесняться. Аминь. Аллилуйя, я иду вверх. Слава Богу. Аллилуйя. Итак, по этой причине я и страдаю так, но не стыжусь, что я страдаю. Так, ибо я знаю, кого уверовал, и уверен, что он силен сохранит залог мой на тот день. Когда дьявол давит на вас, чтобы вы бросили вашу веру, чтобы вы выбрали между верой в Иисуса Христа, служением Иисусу Христу и любой привилегии, который дьявол предлагает вам. Знаете ли вы, кого вы уверовали? Когда ваши друзья или ваши родственники не понимают разницы, они думали, что вы попали в секту какую-то, они хотят вас спасти. Они не понимают, что это вы должны их спасать. Они говорят, что надо спасти Юру, или надо спасти Володи. Они думают, что вы попали в белую братство, что надо вас спасать. И перед вами стоит выбор. Знаете ли вы, в кого вы уверовали? Когда на работе вас не понимают, что вы проповедуете и свидетельствуете. И стоит выбор перед вами. Сможете ли вы сказать, как Павел, что я знаю, кого уверовал я? Когда ситуация жизненные, обстоятельства и бури, и землетрясения идут на вас, чтобы потрясать вашу веру. Знаете ли вы, кого уверовали? Когда нечего кушать, когда идет выбор и конкуренция, и ты сюда сейчас зарабатывать или остаться служить Богу. Знаете ли вы, кого уверовали? Когда все не понимают тебя, презирают, знаешь ли ты, кого уверовал? 8 стих. Итак, не стыдись свидетельства Господа нашего Иисуса Христа, имея узника Его. Читайте дальше. Громко, я не слышу. Но страдает благовестием и любовь. На что? Страдаешь благовестием Христовым силой. На что? Для некоторых из вас это слово страдает как проклятие. Это в Библии.
No zamete, co tam nie skazana, i stradaj, za što ta drugoje. Krome blaga vesti. Jeste što na этом мире, в этой земле, за что нужно и стоит страдать. Это только за благовестие Иисуса Христа. Потому что это есть то, что дает жизнь. И жизнь вечная. Итак, не только не стыдись, будь готовым страдать. Сейчас церковь Победы не видишь, их вытащили почти из Киевской Руси, они еще там сегодня. И Герри мне сказал вчера, что сказали, сегодня еще будете там посмотрим. Но не важно, какое страдание. Слава Богу, у нас это было тоже, помните? И нас оставили, слава Богу. Но все равно, я хочу, чтобы вы были, чтобы вы могли знать Иисуса так четко, как Павел его знал. Чтобы вы могли сказать, что ну что угодно. Даже если нам придется на улице провести 3 часа служения, чтобы вы сказали, я знаю, кого веровал. Даже если в тюрьме мне придется сидеть, чтобы верить в Иисуса, я знаю, кого веровал. Я знаю, кого веровал. Первое послание Петра, 4 глава. Я закончу на это. Первое послание Петра, 4 глава. 12 стиха по 17 стих. Но по 18 стих. Очень важные стихи. 12 стиха по 18. Возлюбленные, слушайте внимательно. Или читайте вместе со мной своей Библии. Возлюбленные, огненные или огненного искушения для испытания вам посылаемого. Не чуждайтесь, Бакатунду. Не чуждайтесь или не отказывайтесь. Вы понимаете? Не отказывайтесь от испытания, хоть оно огненное. Испытание на вашей работе, испытание на ваш бизнес, испытание на ваше семейное положение, испытание на ваше здоровье. Даже если оно огненное, не осуждайтесь от них. Принимайте их радость. Аллилуйя. Что я знаю, кого я уверовал. Что после смерти, даже если ему придется там провести 3 дня, придет воскресенье. После распятия пойдет воскресенье. Так что, мои враги, не спешите радоваться. Потому что если я упаду, я стану. Поэтому он и говорит, возлюбленные, слушайте, чтобы это дошло до вас. Огненного искушения для испытания вам посылаемого. Не чуждайтесь, не отказывайтесь от испытания или от искушения. Испытание, не искушение, испытание. Не чуждайтесь, как приключение для вас странного. Это не должно быть странно, если испытание идет на верующего. Алло? У тебя нету квартиры, где жить? Благодари его. Тебя выдворяли на улице. Аллилуйя. Не поступай, как будто это странно. Если идет испытание твоей веры. Но знай, что после испытания идет повышение.
не знае. Што после это распятие идет воскресение. 13 стих. Но как вы участвуете в Христовых страданиях, радуйтесь. Поймите, каких страданиях? Если ты страдаешь за что-то другое, не радуйся. Это значит, это дело дьявола, противостань дьяволу, и он убежит от тебя. Если ты страдаешь по другим причинам, молись Богу, Бог тебя избавит. Но если ты страдаешь от имени Христа, радуйся. Но как вы участвуете в Христовых страданиях, радуйтесь. Если за то, что ты верующий, ты страдаешь, тогда радуйся. Но если по другим причинам, меняй это страдание. Молись Богу, и Он избавит это страдание от тебя. Да, и в явлении славы Его возрадуйтесь и восторжествуйте. Если злословит вас, если злословит вас за имя Христово, то вы блаженные. Если здесь некоторые люди, которые ругали или злословили за то, что вы верующие, за имя Христово, есть ли такое? Библия говорит, что вы блаженные. Все. Вопросы решены? Потому что Бог знает, что вы не пошли в секту. Бог знает, что ты не следуешь за Деви Марии или Белое братство. Бог знает, что действительно за имя Иисуса ты страдаешь. Не за имя Сандея. За имя Сандея не стоит страдать. Есть один, который уже пострадал. Это Иисус, слава Богу. Но если тебя злословят за имя Христово, радуйся, потому что ты блажен. Да, и в явлении славы Его радуйтесь и восторжествуйте. Если злословят вас, 13 стих, за имя Христово, то вы блажены. Ибо Дух славы, Дух Божий почивает на вас. Теми Он улица. Теми, да, который злословят вас. Он улица, имя Его улица. Он вами прославляется. Только бы не пострадал. Слушайте сюда внимательно, это очень важно. Только бы не пострадал кто из вас, как убийца. Не стоит пострадать как убийца, или вор, или злодей, или как посягающий на чужое. А если как христианин, то не стыдись, но прославляй Бога за такую участь. Ибо время начаться суду, тут очень важно, ибо время начаться суду с Дома Божия. Если же прежде с нас начнется суд, то какой конец непокоряющимся Евангелию Божию? Вы представляете себя? Если мы уже закончили, мы уже во Христе Иисусе, да мы покорились Евангелию, и ради нас Иисус уничтожит смерть, так? То представляете себя, какой будет конец тех людей, которые смерть еще, для которых смерть еще есть угроза, которые не имеют надежды после смерти. А это суд начнется с церкви. Почему в церкви надо начать? Чтобы знать, кто искренне верующий в церкви, или только в словах. Вы знаете, что есть некоторые люди, которые ходят в эту церковь, и они делают такие вещи в миру, которые даже не верующие бы не делали. Для вас суд Божий придет. И ради таких людей, как вы, суд начнется именно в церкви. Но если суд Божий начнется в церкви, то тогда что будет с теми, которые вообще не в церкви? Бог, что Библия говорит. Ибо время начнется суду с Дома Божия. Если же прежде с нас начнется, то какой конец непокоряющимся Евангелию Божию? Какой тогда конец? Ужасающий конец. Поэтому если ты христианин, будь христианин нормальным, 100%. Если ты верующий, будь верующий классным. Служи Господу. И если праведник едва спасается,
to nieszczęśliwy grzesznik, gdzie jawista. Tak, że ty nie wygląda być grzesznym i nieszczęśliwym. Ty będę tylko być prawednym. I arosiem, desusiem prawednym. Поэтому мы желаем, чтобы все, кто побывал даже от один день в эту церковь, чтобы не потеряли эту надежду. Чтобы каждый, вы знаете, людей, которые я знаю, я не желаю, чтобы одного человека, который меня знает, попал в ад. Потому что раз он меня знает, он имеет возможность слышать. Тем более те, которые слышали, вам не стоит умирать. Вам не стоит умирать. Давайте каждый день мы будем говорить с Богом, что Господь, я готов хост на страдание, я готов все, ибо я знаю, что ты совершил для меня, Иисус. Я знаю, кого я уверовал, и ничего, и ничто меня не сдвинет с места. Ничего! Ничего, Господь. Меня не поколебет. Ничего, Господь. Держи меня, Господь. Я полагаюсь на Тебя. Я не полагаюсь на себя. Я не полагаюсь на свой разум. Я полагаюсь на Тебя, Господь. Укрепи меня в Тебе. Укрепи меня Твоей благодатью. Держи меня Своей рукой, Господь. Держи меня, чтобы я не на один день, чтобы я не на секунду, чтобы я не на минуту не оглянулся назад. Помолитесь Ему. Поговорите с Ним, чтобы Он укрепил вас. Поговорите с Ним, чтобы Он держал вас. Поговорите с Ним, чтобы Его сила избавила вас от грядущего гнева. Потому что это будет гнев над нечестивых, над неверующими, над непокарающимся Евангелию Христову. А что Господь, держи меня! Господь, держи меня! Пойте эту песню Господу. Поднимите ваши руки перед Богом, просто поклоняйтесь Ему. Господь, я отдаю себя от Тебя полностью, ибо Ты мой Господь и Спаситель. Чтобы я не отошел ни на день, но чтобы как Павел, чтобы я мог сказать, что ничего